Всем привет на моем канале. Всех с Новым годом, добра, счастья. В этом году очень много на меня подписалось новых друзей. Я очень рад. Выложил последнее видео с того года с села, где показал живность, двор. Много таких добрых слов в поддержку. Всем нравится живность, хрюшка. Многим понравилось, как сделан новый туалет летний. Ну, в связи с этим хочу показать еще одну конструкцию, которую я сделал сам. Это вот этот камин. Арочка тоже моих рук дело. Вот этот камин. Это может сделать, в принципе, любой. Делать его несложно. Единственное покупное здесь это вот этот экран. Да, без него никуда. Также можно сделать самим этот камин. Это называется портал, где стоит камин. Без, так скажем, вот этого стеклянного камина. Тоже будет ничего смотреться. Изначально я так и думал сделать. Ну, потом поехали мы в магазин. Я увидел этот камин, который внутри. Сделал его и облицовку сам сделал. То есть, в принципе, облицовка тут сложности никакой ее делать, портал этот. Смотрится, конечно, он намного великолепнее, если бы просто был бы вот этот, скажем, телевизор. Функции у него тоже есть неплохие. Выключаешь свет. Сейчас мы это и сделаем. И вот сидишь, лежишь, елочка мигает. Очень прекрасно вечерами коротать время, смотря на это. Также функция есть подогрева. Включаешь два режима. Малые обороты, большие обороты. То есть межсезонье можно включить его, быстренько нагревает все, воздух такой приятный, сухенький. Также функция огня. Вот мы можем вот сейчас убрать синий, можем его добавить. Мы можем убрать желтый, можем его добавить. Вот такая есть функция. Очень интересный. Также дисплей выключили, а подогрев будет греть, если уж темно надо спать ночью. Также включили. Вот, пожалуйста, такие есть интересные темы. Также можно, сейчас поближе сделать как бы камушки, ну, уголечки меньше. Вот этот подтушить. И вот так вот будет он, например, еле-еле светится. Вот так можно. Красота. То есть это тоже своими руками. Я думаю, очень красиво, доступно. Кому понравилось и кто не понял, как это с моих слов сделать, пишите, я всем отвечу. Сложного вообще ничего. Я его сделал за день. И вот теперь он радует нас вечерами. Летом, конечно, его никто не включает, но вот зимой это что-то. Так что так.
Вот такая радость. Смотрите, пишите, буду рад всем ответить. Я всем отвечаю. У меня нет такого, что кого-то пропустил. Кто с добрыми намерениями, я тоже к этим людям по-доброму. Все, всем добра в новом году. Снимайте больше видео. Тоже все пересматриваю ваши. Все.